Руки у Павла оказались золотыми не только при подшивке валенок. Скромное поведение и молчаливость вкупе с вежливостью расположили к нему кадровых рабочих, а успешное выполнение плана радовало администрацию. И авторитет Павла рос весьма стремительно. Вскоре он занимал уже видное место среди заводской молодежи. В городе учредили филиал Московского университета. Павел заинтересовался, узнал условия приема, взяли на подготовительное. Вскоре он успешно освоил программу, и дело пошло. Заводская молодежь приняла его в инженерно-техническую секцию, в которой работали кружки по повышению научно-технического образования. И здесь Павел пришелся ко двору. В 1934 году на заводе ввели диспетчерскую службу, и Павла рекомендовали на должность помощника диспетчера отдела. Успел и там, и здесь, невольно закружилась голова от сознания, что он все может. А ведь парню еще и 20 не было. Из рога изобилия благ Господь щедро изливал на Павла свои благословения. А Павел не видел и не понимал подлинной причины своих успехов и не усматривал в них десницы Божьей. Многие завидовали ему и матери. Луша тоже пристроилась на работу. Особенно когда они вместе возвращались домой, им цедили вслед: "Поди ж ты, вчера от голоду пухли, а сегодня питается из магазина ИТР". К магазину, где получали питание инженерно-технические работники, прикрепляли не всякого. Откровенно же зависть свою высказывал вслух старый мастер Куликов. И, как вспомню, отца-то его простым рабочим сюда взяли, а я уже мастером был. А этот-то едва из холщовых штанов вылез, уже кабинет ему дали. И на 15 целковых больше, чем у меня. И где правда? И где? Павел не обижался. Уважал старичка, не гнушался сходить к нему за советом, кротко сносил насмешки. В результате Куликов сдался. Ну что ж, что есть, то есть, не отнимешь, башковитый хлопец. Так ведь старательный, и хотел бы придраться, да не к чему. Пускай растет, умные люди везде нужны. Однажды в задумчивости добавил: только б голову не сломал. Лучше б он этого не говорил. Июльский день в Архангельске это блеск вымытых тротуаров, это свежесть распустившейся зелени, это волнующий ветер с моря, это пора надежд и предвкушения свободы. В приемной у Слона ждал своей участи Петр Владыкин, и таких, как он и прочих освобождающихся, тут пруд-пруди. Мошенники и воры, злодеи и насильники, грабители и конокрады. Вскакивают при окрике, бодро ныряют в дверь к начальнику, и уже через минуту оттуда. Морда сияет, в руке заветный листочек с освобождением. Лети куда хочешь, отныне ты вольная птица. Из ссыльных коротал время в ожидании вызова один лишь Владыкин, поглядывая на урок, плясавших от радости освобождения, и сам лелеял чаяние скорой встречи с семьей. Уж если эти преступники получили разрешение вернуться к своим семьям, тем паче должны отпустить меня, не укравшего и не убившего, не оскорбившего и не преступившего. Ой ли, Петр Никитович, так ли уж не преступившего? Сейчас начальник, виноват, гражданин начальник, тебе ответит. Позвали, вошел, сидит хмурая глыба за столом, нюхает бумажку. Сразу: куда поедешь? Как куда? Домой, к семье. Видно, в тоне Петра Никитовича звенело столько торжества от предвкушаемой радости, что НКВДшник отбросил бумажку в сторону. Нельзя. Выбирай другое место. Как нельзя? Почему нельзя? К семье после конца срока и нельзя? Куда же мне ехать-то? От семьи взяли, в семью и верните. Я вот тебе верну. Сказано нельзя, значит, слушайся. Владыкин растерялся. Никак не ожидал такого поворота судьбы.
Видано ли дело? Схватили ни за что, отсидел ни за что, теперь новое дело. Назвал еще 2-3 места, куда хотел бы поехать. Нельзя. Поедешь в Тамбов, отрезал начальник. Кинул документы, крикнул: "Следующий!" А на Владыкина и не глянул, будто и не человек перед ним, а так, общественное недоразумение. Вышел Петр Никитович, помолился в сторонке: "Господи, во всем будет воля твоя, святая. Устрой мне новый путь". В Тамбове свирепствовал голод. Уже не просто опухшие трупы валялись прямо на улицах, у вокзала, в домах и просто в ямах. Кладбище переполнилось, подводы сновали челноком, а некоторые, предчувствуя близкий конец, сами ползли туда же. Таким образом встретил 33-й год Петр Владыкин. Комендант, принявший документы ссыльного переселенца Петра Владыкина, неожиданно расчувствовался, потянул воздух носом, глянул в окно. Чуешь, смертью пахнет. От голодухи люди варево невесть из чего мешают, хлебнул и готово. Не выжить тебе тут, Петр Никитович Владыкин, с семьей тем более. Валяй к себе на родину, там не больно открыто разгуливай. Попадешься, назад загремишь. Сиди тихо, ну и само собой у меня будешь регулярно отмечаться. Иди. Рад радешенек Петр Владыкин заявился домой. Работник он уже был никудышный. Все силы высосала ссылка. Положили на семейном совете отдыхать, пока не придет в себя. Вечером отец уединился с сыном. Слушай меня, Павел, ты, наверное, понимаешь, что из всех твоих сверстников один ты имеешь столько преимуществ. Голова на плечах ясная, специальность лучше не надо. Кое-что и в жизни повидал, до такого, чего люди за большие деньги увидеть не смогут. Так знай же, за всем этим стоит благословение Божье. И ты не обманись, не твоя рука обеспечила тебе благоденствие. Бог наделил тебя такими способностями. За что? Один Бог знает. Может, за то, что отца не покинул. А ведь написано: "Чти отца твоего и мать твою, чтобы продлились дни твоей жизни на земле". Может, за то, что верующими не гнушаешься, а ведь погляди, какое нынче время на дворе. Не возомни о себе, сынок. Чтобы правильно распорядиться всем этим богатством, нужна мудрость и чистое сердце. А чтобы иметь то и другое, надо обращаться с молитвой к Господу. Все у него. Помни, не сделаешь этого, не удержится богатство твое. Она развратит тебя, как развратила когда-то Соломона. Да, молодость легко привыкает к благополучию, не задаваясь вопросом, откуда все это пришло. Впервые ощутил свое положение как удачливого молодого человека и даже не оглянулся на те годы, когда питался сухой коркой хлеба. А тут все было ладно. На факультете преуспевал и получил ценный подарок. На заводе выдвинулся в технические круги и слыл самым авторитетным среди молодежи. Да и среди женской части занимал первое место. Завелись в кармане денежки, а где деньги, там женщины, где женщины, там жди беды. Давно ли мечтательно вздыхал о приглянувшейся красавице? Давно ли робел вымолвить слово избранницы? А вот уже сами липнут к нему, за что и прозывал их снисходительно медово-липкими. Еще вчера дороги, по которым проходили эти неземные существа, пролегали очень далеко от путей самого Павла, а сегодня они все чаще стали пересекаться с его собственными. Вступая в новую жизнь, сам себя Павел видел в белоснежном костюме, с трепетом вступающим в роскошный зал, где дают бал. Юность его погружается в таинственный поток манящей пестроты. Перед ним мелькают кофточки, платья, туфельки, шляпки, прически, бантики, и все это приправлено милыми улыбками, загадочными взглядами страстных очей, сладкими репликами, и все это крутится в огненном смерче пылающих свечей, неудержимо увлекает за собою.
а его доверчивая душа тянется вслед мишурному блеску, и вдруг все останавливается, как бы замирает, и неизвестный голос шепчет: «Все это твое». Жадностью неискушенного в светской жизни молодого человека он припал к краю этой чаши, глотнул, горьким оказался этот глоток. Как-то на своем столе Павел обнаружил тонкий конверт, в котором лежало приглашение на закрытый вечер. От конверта исходило тонкое благоухание. С удивлением Павел повертел конверт в руках, раздумывая, идти или погодить. Но, как часто в нашей жизни встречается, вот это искусительное «но». Но вечер в этот день у него был свободен, и он пошел. На квартире собрались в основном заводские, но такого ранга, которые нечасто встречались в производственных условиях. Бухгалтер, какая-то накрашенная женщина с часиками на руках, что было в ту пору новинкой, еще одна некрасивая, но добродушная, покурившая длинную папироску. Она кинулась к Павлу, как к своему хорошему знакомому, хотя была лет на 10 старше его и видела, может, второй раз в жизни, подхватила под руку, повела в зал. Павел считал, что он живет неплохо, но от этого вида приготовленных закусок ему стало не по себе. Вот это да. Некрасивая добродушно предложила ему выпить. Он отказался. Она сама опрокинула рюмку, набросила невиданной красоты накидку на плечи и сама же предложила прогуляться. Интересно, действительно с интересом подумал Павел, что из этого выйдет и какая у нее цель. Вышел на улицу. Шли долго, вела дама. Направление Павел угадал верно, к речке. На берегу присели. Тут спутница разоткровенничалась. Ты, наверное, удивился, получив мое приглашение, не так ли? Павел никак не отреагировал, наблюдая за жуком-плавунцом, стригущим водное пространство. Женщина не смутилась немало. Ты прав. Что тут ответить? Павел, ты мне давно приглянулся своей рассудительностью, серьезностью, ну и другим. Тут она сделала попытку положить свою полную руку на его плечо. Павел не шелохнулся. Женщина осмелела. Вот я и пожелала познакомиться как-то поближе и время провести поприятнее, ну и все прочее. Руки между тем уже сомкнулись. Павел чувствовал у себя на щеке ее жаркое дыхание. Тем не менее, решил хотя бы выяснить, кто она такая. Женщина охотно рассказала о себе. Живет с матерью, с достатком. Зарплата для нее это так, на шпильки да на пуговицы. Кроме того, она не скупится на подарки. Вот Павлу, например, она может подарить прекрасный мужской бельгийский велосипед. А может, он хочет ручные часы, ну, хотя бы такие, как вот эти. Тут руки вновь обвились вокруг шеи молодого человека. Уклоняться было как бы невежливо. Женщина судорожно ловила свою уходящую молодость, но кое-что даже для Павла, снисходительного к человеческим слабостям, становилось нестерпимым. Я всегда с уважением относился к женщинам вашего отдела, особенно подчеркивая вот это обращение на вы, заметил Павел, деликатно освобождаясь от пленительных объятий совратительницы. Но то, что я слышу сейчас, не укладывается в голове. Никакие богатства в мире не сравняют разницы в наших годах и не родят чистые чувства, которые бы вы хотели иметь. Живите своей судьбою. Мною вы ее не поправите. Женщина вспыхнула стремительно, чуть не разорвав дорогое платье, подхватилась с места и кинулась прочь. Павел пожалел эту женщину. До этого случая она все-таки выглядела в его глазах как сотрудница завода, несравненно порядочнее и осмотрительнее, чем показала себя в описанной встрече. Другое дело, что он сам себе подивился, откуда у него появилась вот эта стойкость и целомудренность, позволившие ему не опуститься ниже черты порядочного молодого человека. Но если бы только этим эпизодом ограничилась его светская жизнь. На заводе работала очень дальняя родственница Павла. Нет-нет, да и подходившая к нему с какими-то пустяковыми вопросами. Ничего серьезного, а только чтобы поддержать родство. И вот стоит он с ней в цехе, толкует о каких-то мелочах, и тут появляется некая красавица. Мило здоровается, берет эту родственницу под руку и с улыбкой, дескать, простите, извините, но и у нас дела имеются, уводит в сторону. У Павла зашлось сердце. Кто такая, где работает, как узнать? Под каким-то предлогом навестил ту родственницу, но и та оказалась себе на уме. Впрочем, сообразить ведь не трудно. То годами не заходил, даже не знал, где живет.
И то правда. Павел немало попетлял по переулкам, прежде чем нашел адрес. А тут на тебе. Причем это сразу после разговора в цехе. Дошлая родственница живо сообразила, что к чему, и, естественно, завела разговор о той девушке. Дескать, она такая скромная, такая застенчивая, то да сё, мол, и Павел ей не безразличен. Между прочим, сам Павел и рта еще не успел раскрыть, так что если он когда-либо пожелает... Ну что тут говорить, сердце у Павла забилось учащенно. Приятное воображение нарисовало ему картину встречи. А тут еще стук туфелек под окном. В комнату впархивает прелестное создание. Смущается, тушуется, бормочет что-то вроде: «Ах, извините, не знала, что тут гость. Я на минутку, вот-вот уйду». Никуда она не ушла и уходить не собиралась. Родственница тут же вспомнила спешное дело, заторопилась, и молодые люди оказались с глазу на глаз. В старинных бульварных романах описывалась такая встреча и непременно характеризовалась роковой. Проведенный вечер после этого случайного знакомства стал для Петра, если не роковым, то уж наверняка оставил в душе след. Влечение настолько одурманило Павла, что он позабыл все предосторожности, увлекся девицей. Лишь на какое-то мгновение вспыхивала мысль о какой-то неестественной красоте, которая близка к распутству. Но что тут голос разума, когда есть шепот страсти? С каждой встречей увеличивалась степень доступности, красота пленяла Павла. Наутро приходило сожаление, но она напоминала похмелье после сладкого вина, когда хотелось выпить еще, чтобы снять угарное состояние. А ведь Павел не был искушен в подобных делах. Вот почему первый глоток оказался таким горьким, и, ощутив его горечь, Павел растерялся. Как-то зашел за своей подругой, приглашая на прогулку. У дверей квартиры послышалась брань, крики, визг, и среди этого содома явственно различался голос его знакомой. Но до чего он стал неузнаваем, визжащий, скандальный, в крик вплетались бранные слова. Ей вторил мужской голос с подобными выражениями. Павел рванулся было на защиту, но тут она сама выскочила во двор. На руках у нее верещал ребеночек. При виде Павла лицо ее исказилось ненавистью. «А ты зачем здесь? Убирайся немедленно!» Она сильно толкнула его и тычками прогнала до угла улицы. Только здесь, видимо, немного придя в себя, короткими словами, напоминавшими междометие, она объяснила, что из тюрьмы приехал ее бывший муж, и ребенок на ее руках — это их дурочка. Тут же его любимая опрометью кинулась назад в дом. Павел оторопенело стоял, будто облитый ушатом холодной воды. На смену удивлению пришло чувство отвращения, как будто его окунули в лужу мерзости. Потом эти чувства прошли, и наступило раскаяние. Надо было вбежать к ним в дом, просить прощения у бедного арестанта, в дом, к которому он вторгся не с худым умыслом, да и умысла-то у него никакого не было, а единственно с целью. И тут рассуждения Павла будто споткнулись. А с каким же умыслом шел он в этот дом? К чему были их прогулки, кокетничание при живом-то муже его, Павла разглагольствование? Тьфу! Сгорая от стыда, побрел парень домой, но весь день чувствовал себя будто оплеванным. Наутро засуетилась родственница. Она подсунула ему записку, дескать, зайди вечером. Павел порвал записку. Она перехватила его в цехе. Он не стал разговаривать, а чуть позже, на исходе рабочего дня, к нему подошел мастер, известный своей похотливостью мужчина лет 50. «Слушай, Владыкин, ты не обижайся, но хочу тебе кое-что сказать». Павел насторожился. В последнее время у него сложились весьма натянутые отношения с мастером. Причины он не знал, но догадывался, что он не по своей вине, конечно, стал своего рода соперником этого Лавеласа. «Смотрю я на тебя и думаю», — продолжал между тем мастер.
Парень ты молодой, видный, красивый, умный. На заводе пользуешься большим авторитетом. Павел нетерпеливо шевельнулся, показывая, что ему эти речи уже наскучили. Да и не ожидал он от мастера особых новостей. А ты погодь, гудел мастер. Я ведь тебе дело скажу. Зачем ты вот, например, связался с этой бабёнкой?» Павел вспыхнул, хотел резко оборвать мастера, но тот опять опередил его, успокоительно помахав рукой. Погодь, мол. Я про подружку этой. Он кивнул на родственницу, шустро скрывшуюся за дверями цеха. Неужто не хватает тебе других девушек? Ведь кому только она не крутила тут голову. Ой-ей, мужики не вылазят из ее кладовки. Что ты? Спуталась тут с одним мастером, его уже уволили. Так он сутками катал ее при обкатке машин. Мужа посадили в тюрьму, а ты знаешь, кто он был? То-то, директором ГУМа. Соображаешь? За что? Она подвела. То купи, да это. А денег где взять? Он и полез в кассу. Его за руку ЦОП и на цугундер. Родила дочь, а бросает ее со старухой. Мешает она, видишь ли. Да что говорить, вот я старый дурак, а тоже связался с ней. Ой, что ты. За ее красивые глазки вазами ей возил и уголь, и дрова, и всякую всячину. Дома со старухой своей скандал вышел, а мне хоть бы что. Заворожила она меня. Что ты? Дочь моя тут в конторе работает. Так она позорит меня, а я все хожу к этой финтифлюшке. Сколько денег я на нее выбросил. Ой-ой-ой. Пропащий я человек. Ну просто заколдовала она меня, дурака. Но ты-то молодой, не испорченный, так не позорь же себя. Уж на тебя тыкать пальцами стали. Павел слушал старого мастера, и щеки его пылали от стыда. Дмитрий Васильевич, ведь я этого не знал. Совершенно не знал, поверьте мне. Доверился всей душой, думал, честная девушка. Уж как она глянет, эдак искоса, да глаза с поволокой, да как вздохнет. Не дать не взять девица красная. Я и раскис. Позавчера был свидетелем такого кошмара, что и говорить стыдно. Я тоже вам скажу. Павел оглянулся, нет ли кого рядом, уж больно стыдно сознаваться. Я вам скажу, такого магнита я еще не чувствовал, нет. Тут до него дошло, что он вроде бы разговаривает с соперником, смекнул. Нет этого ли холодок явился между ними? Но нам-то с вами один стар, другой мал, нам ли враждовать друг с другом? Из-за кого? Вертихвостки? Что люди-то скажут? Мастер понял Павла правильно. Парень не осуждает его, старого бабника, а по-людски хочет разобраться в создавшемся нелепом положении, делает это деликатно и оценил усилия парня по достоинству. Ну вот и спасибо на том, а то ведь люди разные бают. Обольстительницы между тем не снимали своей осады. Уже через день заявились прямо на дом к Павлу. Первое ощущение, которое испытал Павел при виде родственницы и коварно улыбающейся подруги, это гнев, презрение, даже злость. Но сил хлопнуть перед их носом дверями не достало. Все ж Павел обладал сердцем мягким, чувствительным и, конечно, дал уговорить себя отправиться на прогулку. Заперев квартиру, потянулся за совратительницами. Вначале шли молча, разыгрывая обоюдное равнодушие, более искреннее и правдивое со стороны Павла. Но стоило им ступить под сень скверика, как родственница тут же переменилась. Она схватила руки молодых людей и в страстном порыве помирить стороны горячо стала убеждать их. Ну чего вы дуетесь друг на друга? И чего вам не хватает? Оба молоды, здоровы, красивы. Пока живы, берите от жизни все. Молодость бывает один раз. Ну, будет вам, миритесь, а я вас оставляю. Приходите чай пить. И поспешно покинула молодых людей. Павел уже не чувствовал себя оскорбленным. Куда девался гнев и презрение? Он размяк под настойчивыми женскими ласками, еще более развесил уши, когда подруга заворковала. Ну не хмурься, Павлушка. Ну не надо. Ну перестань. Наговорили тебе всякой лжи, а ты и поверил. Будто людей не знаешь. Они же нам завидуют. Да-да. Неужели ты такого низкого обо мне мнения? Ну ладно, старому дураку, с которым ты вчера в цехе беседовал, я отказала. Так он и пошел лепить слухи, совсем из ума выжил. Но ты-то мой. Усиливая свой натиск на парня, девушка вроде ненароком распахнула накидку. Никогда еще Павел не видел ее такой красивой и соблазнительной. Она не унималась, стала подходить с другого боку. Ах, Павел, если б ты знал, какая я несчастная.
Действительно, выходила замуж. Так что же, не успела родить дочку, муж стал изменять мне. Пил, проворовался, попал в тюрьму. Чем я виновата? И на заводе в чем моя вина, что вьются слухи? Как воронье эти слухи, и каждый норовит бросить в мою сторону ком грязи. Каждый. Теперь вот встретила тебя, полюбила. Да, признаюсь тебе, люблю тебя. Никого так не любила, как тебя. Так в чем вина честной девушки? Ты вот сам разберись, ты человек умный, и скажи. Павел размягченно слушал признательные слова своей подруги. Да и какой мужчина стал бы реагировать по-иному? Но в том-то и дело, что, может, любой другой так и поволокся бы за совратительницей, как вол на убой, да только не Павел. Слушая, он не переставал анализировать свои чувства по отношению к девушке, а попутно перебирал в памяти то, что говорится в таких случаях в Библии. Пришли на память читанные слова, которые он читал однажды отцу. «Ибо мед источает уста чужой жены, и мягче елея речь ее, но последствия от нее горьки, как полынь остры, как меч обоюдоострый. Держи дальше от нее путь твой, и не подходи близко к дверям дома ее». Легкий, едва уловимый стон боли сорвался с его уст, как разрывалось сердце его между плотским влечением к этой красавице и строгим духовным предостережением священного писания. Он даже откинулся с силой на спинку скамейки, чем привел в замешательство свою возлюбленную. Та нахмурилась, но сумела побороть раздражение, которое вызвал в ней этот упрямец, и обрушила на Павла новую порцию ласковых признаний, и добилась-таки своего. Павел позволил себя увлечь в гости к родственнице. Множеством ласковых слов она увлекла его, мягкостью уст своих овладела им. Тотчас он пошел за нею, как вол идет на убиение. Притчи 7:21. Стол уж накрыли. Самовар уже пыхтел. Павел сидел молча, прислушиваясь к женской трескотне, изредка отвечал на вопросы. Около полуночи он напомнил о том, что пора бы и расходиться, тем более ему предстоит еще провожание. Но женщины легкомысленно отмахнулись, и Павел вышел покурить. Здесь под покровом ночи, не видя перед собою разгоряченных чаем и болтовней лиц подружек, он вообразил себе несчастное положение брошенной женщины, искренне полюбившей его, и ему стало неловко за собственную черствость. Но с другой стороны, как забудешь порочные улики, памятный скандал со сквернословием, чересчур вольное поведение и повсеместное осуждение. Ладно бы там один, другой охаивал женщину, из-за отказа взялся бы чернить неудавшийся объект любви, но уж слишком много таких свидетелей разврата. Вспомнил Марусю, даже покраснел от стыда. Выходит, бросил одну, негодную по его мнению, и прилепился к другой, еще более порочной. Вот дает мужичок-то. Вздохнув и так не найдя ответа, затоптал окурок и возвратился в комнату. То, что он увидел, повергло его в изумление. Стол был убран, кровать расстелена, мягкий свет ночника уютно мерцал в углу. Хозяйка уже лежала, повернувшись лицом к стене, а на другой кровати под белоснежным покрывалом в соблазнительной ночной сорочке, призывно улыбаясь, лежала она, его страсть, его боль, его страдания. Лежала жена чужого человека. Соседняя подушка призывно манила и его склонить голову рядом. Сердце съежилось. Все закружилось перед глазами, во рту пересохло. Снова из неведомых тайников его души всплыли слова из Библии. «Сын мой, если будут склонять тебя грешники, не соглашайся. Дом ее ведет к смерти, и стези ее к мертвецам. Никто из вошедших к ней не возвращается и не вступает на путь жизни». Что уставился, как баран на новые ворота? Простецки улыбнулась его подруга. «Разбирайся, да ложись». «Куда?» — невольно вырвалось у Павла, и тут же покраснел, рассердился на самого себя за недогадливость, обличившую в нем непорочного юношу, дающего повод для возможных насмешек. Позорные сводницы, тьфу! Хлопнув дверь, пулей выскочил на улицу и сам себе сказал: «Молодец». Знакомство, кончившееся таким финалом, многому научило Павла, он стал разборчивее относиться к девушкам. Но сердце, тронутое волнующим чувством, не могло сразу успокоиться. Оно искало другой предмет для воздыханий и вскоре обрело его.
Как передовик производства и отличник в учебе, Павел получил путевку в дом отдыха Серебряный Бор. Природа поразила его. Москва-река широко расстилала свои воды у самого корпуса, в котором поселили Павла. Аромат хвои достигал окон палаты. С веранды открывалась чудесная панорама. В парке Павел любовался скульптурами, оставшимися от бывшего княжеского имения. С ближайшего аэродрома высокое синее небо взмывали аэропланы. Отдыхающих собралось немного, и, разбредясь по парку группами, они редко встречались друг с другом. И поначалу Павел томился одиночеством, а потом сблизился с молодыми людьми из Дулева, и дни пребывания в доме отдыха наполнились новым смыслом. Однажды собрались вместе на прогулку, вышли на окраину поселка, по колено погрузившись в изумрудный ковер душистых трав и цветов. И вдруг: "Володя, подождите!" Павел оглянулся. С косогора сбегали две девушки, размахивая косынками и мелькая голыми коленками. "Ну вот тебе, и тут без них не обошлось", с невольной досадой подумал Павел. Его сосед, хрипыш в полосатой, модной тогда футболке, придержал бег. "Подождите, ребята". "Ваши?" спросил Павел, переводя дух. "А то чьи же? Наши, фабричные", с гордостью ответил полосатый. "Катя и Маруся". Познакомились. Голубенькое, расшитое цветами платье Кати мелькнуло среди подружек, и вот уже Павел пожимает протянутую руку. "Павел". "А я Катя", с вызовом задорно ответила девушка. Темные глаза ее так и искрились приветливостью, внутренней радостью и теплотой. Павел задержал взгляд на правильных чертах лица и белозубой улыбке. Внутренне он сразу же осудил себя за столь предвзятое отношение к незнакомкам. Гуляя, разговаривали о том о сём, перебивали друг друга, смеялись, гонялись друг за другом. Словом, вели себя так, как ведут все молодые, полные жизнерадостных сил, неиспорченные ребята. Невольно Павел несколько раз оказывался рядом с Катей. Она что-то спрашивала, слегка смущалась. Павел отвечал и в свою очередь задавал вопросы. Так выяснилось, что девушка на год моложе его, только что закончила техникум, работает на фарфоровой фабрике, и это первый в ее жизни отпуск. Тут на их пути встали развалины монастыря. Часть молодежи отправилась осматривать их. Катя с Павликом, к обоюдному удовольствию, остались вместе, гуляли допоздна. Простое и строгое поведение Кати пришлось по душе молодому человеку. Он предложил продолжить прогулки на следующий день. Девушка охотно согласилась, а уже через несколько дней все отдыхающие видели их только вместе и многозначительно переглядывались. Вечера проводили в уединении, а днем гуляли все вместе. К концу пребывания в доме отдыха молодые люди убедились во взаимной симпатии, обменялись адресами и расстались, храня в сердцах самые чистые и искренние чувства, весьма похожие на зарождающуюся любовь. Неужто и мне встретилась такая девушка, с которой можно обрести счастье в жизни? Волнованно думал он, расхаживая в одиночестве по веранде. Может, именно Катя положит конец его неудавшимся попыткам найти возлюбленную по душе. Ах, если бы это было так. Да, если бы это было так, но Павел в то время еще не мог предусмотреть, как станут развиваться их взаимоотношения, а вот иные отношения с молодежью строились совсем не по его нраву. Поздним вечером Павел уже читал, сидя в кресле на веранде. К нему подбежала культорг Люба. Назойливо стала тащить парня на танцевальную площадку. Отнекиваясь, Павел покраснел. С одной стороны, ему не хотелось нарушать приятные размышления о Кате. С другой стороны, он просто не умел танцевать. Люба не отстала, пригласила к себе в гости. Павел уныло согласился посмотреть альбом. Люба впорхнула в комнату, бросила увесистый альбом на стол, а сама бесцеремонно развалилась на кровати, выставив на показ свои сильные загорелые ноги. Павел отвел глаза от соблазнительной натуры, но в альбоме фотографии были не лучше. Почти каждая фотография запечатлела Любу, причем от страницы к странице натура все более обнажалась, вызывая в Павле чувство возбуждения. Не выдержав, он захлопнул альбом и встал. "Куда ты?" Испуганно вскочила Люба и кинулась к двери. "Останься, прошу тебя". Она повисла на шее молодого человека, звонко чмокнула в щеку. Павел брезгливо скривился, что не ускользнуло от внимания и девушки, и она слегка отстранилась. Воспользовавшись этим, Павел оттолкнул соблазнительницу и дернул дверную ручку. Дверь оказалась запертой. Испытывая еще большую неприязнь к Любе, Павел повернул ключ и выскочил наружу.
Неужели жизнь настолько пошлая, что буквально на каждом шагу нужно мараться в грязи, испытывать отвращение к нелепым ласкам? Эти и подобные мысли заполнили Павла по дороге домой. Отец оказался дома. Павлу захотелось поделиться с ним своими размышлениями. Отец отложил Библию и вместе с сыном вышел прогуляться. Павел выложил отцу все накопившееся на душе. Отец слушал, не перебивая, теребил ус, похмыкивал, изредка ронял свое неизменное «ну-ну». А как только Павел замолчал, неторопливо принялся излагать свои мысли. «Понимаешь, Павел, не было у меня большей радости, чем видеть тебя с детских лет за служением Господу. Как ты славил его имя в песнях, как радовались тебе все окружающие, да и по сей час интересуются тобою. Что, Павел, да как? Теперь же моя душа томится и плачет по тебе. Нет, не только потому, что ты начал курить или пить вино, а порою и сквернословить. Я знаю, ты меня не перебивай. От меня не скроешь. Скорбит же моя душа от того, что ты все глубже окунаешься в пучину греха. Да, я вижу, как отчаянно борешься ты с грехом, но ты не победишь его в одиночку. Ты раб греха, сын мой, ибо сказано: всякий делающий грех есть раб греха. Итак, если сын освободит нас, то истинно свободны будем. Только Христос может тебе помочь, а ты оставил его. Ты посмотри, как слово Божье, посеянное еще в твоем детском сердце, уже в молодые годы дало тебе силы покинуть блудницу, и произошло это в самый решительный момент, когда грех уже почти полностью окутал тебя своими похотливыми сетями. Он говорит так, мелькнуло у Павла, как будто знает все подробности. Конечно, отец подробностей не знал. Он говорил то, что подсказывало ему отцовское сердце, питаемое духом провидения. Тебе надо полностью принять истину, и с нею ты все победишь. Павел не возражал, ибо сердцем он разделял отцовскую точку зрения. Долго гуляли молча. Потом отец счел тему исчерпанной, дав время сыну для размышления, и перешел на обыденные темы. Печали достигли и нашего братства. Николай Георгиевич Федосеев впал в грех и отпал от братства. Ради своих сыновей отрекся и Василий Скалдин. Вот уже и газетка пишет о нем. Он сунул Павлу замусоленную вырезку из газеты. Филадельфийский также изменил Господу, остальные в тюрьмах и ссылках, а иные уже в вечной обители. Кто понесет истину дальше? Ума не приложу. Павел промолчал, и отец, с горечью вздохнув, не такого ответа ожидал он от сына, попрощался с ним. Пора идти на служение. Отрезвляющие мысли поселились в голове молодого человека после беседы с отцом. Он уже давно понял, что не время праздно проводить дни и заниматься лишь поисками подруги жизни. Все это второстепенное, главное же посвятить себя определенной жизненной цели. Понять-то он понял, а вот как практически воплотить свои намерения, Павел не знал. Более того, он продолжал идти по путям заблуждений. Вот хотя бы история с Катей. Приняв в сердце полюбившуюся ему девушку, он тем не менее продолжал любезничать и с другими. Причем отношение к ним было резко противоположным. Либо он увлекался очередной зазнобой и давал повод ей для амурных планов, либо категорически отвергал вплоть до грубости неугодную ему особу. Не один раз, бросая недокуренную папиросу или выпивая стакан вина, давал себе слово, что это последний грех. На завтра же, подавшись уговорам друзей, шел на вечеринку, и все продолжалось заново. Что-то в нем расцветало, а что-то сохло, что-то толкало на путь праведности. В то же время иные голоса нашептывали обольстительные мотивы для праздности. Павел дивился природе порока, каким же соблазнительным выглядел он поначалу. Если девушка, то первая красавица, если вечеринка, то само целомудрие, если выпивка, то самая скромная на первый взгляд. И как резко все менялось, стоило ему уступить зову. Девица вдруг поражала циничностью. На вечеринке вспыхивали драки. Выпивка заканчивалась мордобоем и тяжким похмельем на утро. Отец сказал, только Христос может освободить от власти греха. Но может ли теперь Павел, получив образование, живя в миру и допуская проникновение сил этого мира в самые потаенные поры своей души, искренне поверить в спасительную силу Христа, поверить так, как верили бабушка, мать, отец, знакомые христиане? Что же с них взять, неграмотные темные люди, незнакомые с идеями богоискательства,
не изучившие философские мысли и рассуждения крупнейших ученых мира, ставшие доступными для Павла, библиотечного завсегдатая. Нет, к уверованию во Христа ему надо идти каким-то другим путем. Но каким же? Вот вопрос вопросов, определил для себя Павел. Каким путем идти к счастью обретения веры во Иисуса Христа? Отношения с Катей развивались своим, в общем-то, довольно знакомым каждому влюбленному путем. В ту и другую сторону шли частые письма. Тон их становился все откровеннее, а признания более глубокими, чувства более нежными и привели к тому, что Катя пригласила молодого человека в гости. Родня встретила радушно. Обстановка в доме, где обитала Катя вдвоем с матерью, была неприхотливой, но чистенькой и уютной. Конечно, старшие расценили визит Павла как смотрины, и один за другим потянулись к гостеприимному столу. На столе, кроме самовара, никогда ничего не стояло. Отсутствие вина приятно порадовало Павла, хотя в ту пору он и не прочь был опрокинуть стаканчик за знакомство. К сожалению, молодым людям почти не привелось побывать наедине, но это обстоятельство нисколько не было огорчительным. К радости самого Павла, да очевидно и Кати, их интересы замыкались не только на любовании друг другом или нежных признаниях. Словом, решено, сказал себе Павел по возвращению, пора жениться. Тем самым он решительно освободится от мучительной неопределенности в жизни, станет на путь праведности. Точно ли так? Шепнул внутренний голос, полный сомнения. Попробуй заглянуть в душу будущей спутницы поглубже, насладись взаимной любовью без остатка, убедись в том, что она единственная и неповторимая. И Павел стал искать случая убедиться в правильности выбора. Случай представился. В одном из писем Катя прозрачно намекнула на то, что их отношения затянулись, среди родственников пошли пересуды. Дальше, мол, так продолжаться не может. И вообще вокруг ее имени уже вьются грязные слухи. Одним словом, давала понять, что пора делать предложение. Павел возмутился настойчивостью невесты. Прямо не написал, но тон ответного письма окрасился обидой. Катя спохватилась, каялась в невольном оскорблении чувств и слезно просила повторить приезд Павла в гости. Павел полетел к невесте как на крыльях. К вечеру Катя нарядилась в самое строгое, какое нашлось, платье. Прифронтился и Павел, и под ручку они вышли прогуляться. На душе покоилась радость, тепло девичьих рук было отрадно, мысли устремлялись к самому высокому и чистому. Павел уже начал подыскивать слова, чтобы выразить свое восторженное отношение к Кате, ее матери, весне, дому и всему миру, как вдруг девушка всхлипнула и тесно прижалась к парню. Павел, я больше не могу. Он не сразу понял, поначалу подумал, что девушка устала, но как только до него дошел смысл сказанной стыдливой фразы, его отшатнуло. Выходит, и она такая же, как все. Рядом оказалась скамейка, они присели, помолчали. Бог знает, что творилось на душе у Кати. Молодой человек же вдруг осудил себя. С какой стати я требую от девушки больше, чем от самого себя? Может быть, как раз во мне Катя и надеется найти опору и защиту в жизни. А я? Любви не надо бояться, но в любви надо уметь побеждать порок. Катя полюбила меня искренне, нежно. В ней говорит зов плоти, но что ж тут неестественного? У меня уже есть мера возвышенного чувства, а где же ей приобрести ее? Разве что идти по пути соблазна и греха, так я первый бросил бы в нее камень, узнав о подобной практике. Уступить сейчас ее плотскому желанию и пасть вместе? Иными словами, поддаться слабости? Нет, именно я, как мужчина, должен взять на себя все заботы по охране ее чести и защитить нашу любовь от плотского вожделения. И, приняв такое решение, горячо обнял Катю. «Пойдем», — сказал он, вставая со скамейки и вкладывая в это слово более глубинный смысл, нежели растолковала его Катя. «Пойдем», — буднично отозвалась девушка, понимая предложение как возвращение домой. «Будем помогать друг другу, чтобы не поскользнуться». «Будем», — как эхо отозвалась девушка, и только тут до нее дошел сокровенный смысл сказанного. Она с радостью посмотрела в глаза Павла и впервые крепко расцеловала своего жениха. Дома почти за полночь строили планы о будущем, и тихая старушка, присутствовавшая за столом, только украдкой вытирала слезы.